Добрый день, друзья! Как говорят у нас в России, готовь сани летом, а телегу зимой. Поэтому мне хотелось бы начать вот готовиться к осени уже и расписать кожаные перчатки черного цвета. Перед тем, как начать роспись, нужно немного нанести небольшой рисунок, то есть композицию. Рисовать на коже, чтобы потом стереть карандаш, это очень сложно. Я предлагаю очень простой вариант. Мы натираем мел на терочке и берем зубочистку. И на зубочистку набираем вот этот порошок, мел. Он потом очень легко стирается. И композиция у нас будет с угла. То есть на противоположной стороне от большого пальца. Центральный цветок. И параллельно делаем на второй перчатке. Потом у нас идет вот такой вот бутончик. Постоянно набираем этот мел, порошок, бутончик. Потом идет вот сюда еще один цветок по краю вот этого шва. И параллельно сразу рисуем цветок на другой стороне, чтобы было ровно. Затем идет еще один рядышком. И от него идет еще один бутон на центральный палец. Вот сюда. И нарисовали вот один лист, и сразу же переходите на другую перчатку, чтобы было ровно. Еще один лист, и здесь один лист. Ну, а потом уже мелочевку можно в процессе добавить. И потом лишнее все сдули, и у вас остался небольшой рисуночек, который потом очень легко тряпочкой сотрете. Итак, пишем акрилом по краскам. Мы будем использовать серебряную краску. Затем белила титановые, кадмий желтый средний, светло-зеленый, темно-зеленый. Зеленую краску можно любых тонов. Но будем использовать два тона, светлый и темный. Затем идет розовая, сиреневая и синяя. Вот этих красок нам будет достаточно. Берем синтетическую кисть. Плоскую, прямую. И начинаем замалевочек. Первый лепесточек. И параллельно делаем на второй перчатке. Два мазочка вместе в одну точку. У нас будут такие небольшие пятилистники. Держите расстояние между лепестками. Thank you.
Замалеватчик у нас высох. Мы берем синтетическую кисть, плоскую, и набираем разбавитель на всю кисть. И на бочок берем розовый. Чуть-чуть растянули на пол кисточки. И по краешку аккуратненько тенем. Если красочка подсыхает, набираем на кончик разбавитель.